Гостей, которые только что пришли, хочу напомнить тему, которую мы считаем сегодня. Проблемы или трудности, с которыми лидеры будут сталкиваться. Лидер будет сталкиваться в процессе лидерства, своей работы. Трудности лидерства или проблемы лидерства. Какими трудностями мы будем сталкиваться как лидер, как руководители. Вот некоторые из этих проблем мы уже рассмотрели сегодня. Какие проблемы и трудности бывают на пути и служения лидера. Первая проблема, которую мы смотрели, это какой? Доктринальные проблемы. Как лучше решать подобные проблемы? Еще раз. Надо отвечать нормально. Строй. Просто учиться. Что такое учиться или что нужно сказать? Как? Надо быть грамотным, не надо учиться. А грамотным надо быть. Это совсем другое. Надо учиться, значит надо считать что-то. А быть грамотным, это значит состояние наученным. Так, дальше. Так. И что это дает? Почему нужно быть терпимым чужим мнением? И что? А единство, что она должна... Вот. А единство же должна иметь какой-то цели. Для достижения, чтобы мы могли самое главное достичь общей цели. Утверждение или размножение и распространение Царства Божьего на земле. Как можно, третий способ, как можно решить вопрос и выбраться из той трудности, когда человек попадает в такие конфликтные ситуации. Какой еще способ? Надо найти то, что объединяет нас. Да. Значит, еще в каких случаях нельзя ни в коем случае объединиться с людьми или найти согласие с ними? В каких случаях? Что это есть обоснование от истины. Для православных все есть. Поэтому что есть отклонение? Это апостольские символы веры. Теперь какая вторая проблема, которая часто встречается в пути лидерства? Какая вторая проблема? Громче. Громче можно говорить? В чем это выражается, что это значит? В чем проблема? Как эта проблема проявляется-то? В чем пастор или лидер должен воспитать их конкретно? Так. Теперь третья проблема, с которой вы будете сталкиваться как лидер в лидерстве, какие нужно лидеры сталкиваться. Это то, что мы называем проблема методики. Или философская проблема. То есть проблема, когда есть разногласие, именно не в целях и не в том, что нужно делать. А когда разногласие вызывается то, как нужно делать. Когда человек говорит, что мы согласны, мы все говорим одно и то же, мы все согласны о чем, что нужно делать. Мы все понимаем, что нужно вот так делать. Все понимаем, что нужно вот евангелизировать. А все по-разному понимают, как это нужно делать. Все по-разному это видят. То есть, когда это называется проблема методики. Когда мы согласны в целях, но наши методы, как мы понимаем, что это дело нужно, стоит делать, совсем мы говорим по-разному. То есть вы как лидер постоянно будете сталкиваться с такой проблемой. Это часто встречаемая проблема. Когда мы обсуждаем какую-то общую нужду, или общий вопрос, или общие темы, или общие цели, и все вроде бы соглашаются, но одновременно все спорят с друг другом. Как это следует делать? Или вы еще не сталкивались с такими вещами? Конечно же, каждый раз. То есть человек понимает, что хорошо, нужно евангелизировать. Но кто-то говорит, но я не согласен, что надо выходить на улицу.
Или давайте не так, давайте пойдем по домам, или давайте пойдем по школам, или... А чего тебе я так? Все равно, это не причина. Здравствуйте. Welcome. Подождем, пока присядут наши гости. То есть третья проблема, которой всякий лидер будет сталкиваться в своем служении, это проблема различий в подходах. И проблема, тема, которую мы рассматриваем, это проблема в лидерстве. С какими трудностями и проблемами будут сталкиваться всякий лидер. То есть мы уже рассмотрели две трудности, две проблемы, которые лидер будет сталкиваться всякий. Но третий вопрос, проблема, которой вы будете сталкиваться как лидер в вашей деятельности, в вашем лидерстве, это то, что постоянно, даже если это ваша команда, не ожидайте, что ваша команда во всем будет с вами соглашаться. И не ожидайте, что люди будут принимать ваши точки зрения, и что все видят то, как вы будете видеть, или то, как вы видите. Это Бог, наоборот, всех создал разными. Бог специально всех образовал, всех создал со своими особенностями. Поэтому одна из проблем, которые лидер будет сталкиваться, это то, что мы все понимаем, что нужно делать. Так? Вроде бы все понимают, что нужно делать. Но, с другой стороны, не могут прийти к согласию о том, как следует или как нужно это делать. Многие люди будут говорить, вот, нужно так делать, а кто-то говорит, а я так понимаю, что нужно вот так делать. То есть мы не спорим о том, как делать, но о том, что делать, но как делать. Эта проблема называется проблема методики или проблема философское разногласие. Когда есть разногласие, разночтение между нами, которое должно быть. Библия говорит, что должно быть разночтение между нами. Для того разномыслие среди нас. Для того, чтобы искусственные могло выслушаться. Поэтому это нормально, что будут разномыслия, будут разные мысли, разные аргументы, чтобы мы могли понять, какой из них искусный, какой из них лучше. Так что, следовательно, вы как лидер воспринимайте это как норма. Что это норма, когда у людей есть разные мнения. Наоборот, вы должны поощрять вот такого подхода к вопросу, чтобы люди были свободны выразить свои мнения, чтобы люди были свободны сказать что-то другое, отличающееся от того, как вы понимаете даже, отличающееся от того, как вы думали. Вы выслушаете, поощряете всех, постоянно поощряете всех людей высказать свое мнение, чтобы у каждого было свое мнение, чтобы у каждого высказать это мнение. Если вы не будете иметь терпения к чужим мнениям, у вас будет раскол и разногласие, и разъединение в вашей группе. Эта группа просто распадется. Эта команда не состоится, если не будет согласия, и если не будет свободы для других высказывать свои мнения и свои подходы к этим вопросам. Почему нужно выслушать разные мнения в вашей команде? Потому что кто-то обязательно знает что-то, которого вы еще не знаете. Нельзя просто думать, что потому что я лидер, значит я лучше всех знаю. Да, может быть, лучше 99 вопросов, но будет какой-то 1% вопросов, где кто-то лучше тебя понимает и лучше тебя знает. Поэтому лидер должен иметь способность выслушивать. И мудрый лидер не просто имеет способность выслушивать, но мудрый лидер поощряет высказывание разного рода мнений своей команды. Однако эта проблема тоже может быть, это может стать проблемой, когда все говорят на разные языка,
когда все говорят по-разному, как это делать, что тогда делать? Получается каша. Получается, что все тянут одеяло в разные стороны. И из-за этой проблемы чаще всего лидеры запрещают или не разрешают людям говорить все разные мнения, потому что они думают, что каша, что тогда делать, когда все говорят по-разному. Но истина заключается в том, что если это умный лидер, он поощряет, чтобы все говорили разное, а потом он, как лидер, должен как бы подвести итог. И говорит, хорошо, я слышу твое мнение, я слышу твое мнение, я слышу твое мнение, я слышу твое мнение. И каким образом можно подвести итог? Во-первых, нужно найти 2 или 3 мнения, которые схожи всего с друг другом, которые ближе. И обобщать всего разговора и всей дискуссии вокруг этого вот. Этих общих взглядов. Особенно если эти взгляды тоже созвучны с вашим сердцем лидером, с вашим видением. А если наоборот все это не созвучно, то так и скажите, что вот есть такие мнения, и тогда вы скажите свое мнение. Если ваше мнение поддерживает, значит подкрепите вашим аргументом, чтобы это мнение общее было принято. Если ваше мнение не поддерживает, скажите им, что вот мое мнение расходится с вашим. Вот как так я считаю. И потом послушайте, что они скажут на это. Однако самое главное в подобной ситуации, это то, что лидер должен приучить все группы терпению. И способны, чтобы все были способны выслушать друг друга и воспринимать мнение чужих людей тоже как правильное. То есть не просто думать, что только мое мнение правильное и все. А нужно научить всех людей понять, что каждый по-своему прав. Каждый прав по тому, как он смотрит. Но в данном вопросе только один может быть принятым как правильное мнение. Из-за этого лидер есть. И лидер должен подчеркнуть именно какое из этих всех мнений действительно можно принять как правильное. Но слушать всех обязательно нужно. Вы, как лидеры, никогда не будете диктаторами. Никогда не ищите единоличное или единоличное решение или мнение. То есть не ведите вашу группу как диктат, как единственный человек, который может говорить правильные вещи. Поощряйте других, выслушайте их и наоборот поддерживайте им, что они проявляют инициативу. Даже если человек неправильно сказал и не прав в свои рассуждения, все равно сделайте ему комплимент. Что молодец. Хорошо сказать что-то неправильно, проявить инициативу как-то, чем вообще ничего не делать. Вот почему нужно делать комплимент тем, которые от тебя что-то говорят и делают. С другой стороны, когда мы согласны в целях, но у нас разногласие метода и способах исполнения, иногда даже нужно будет нам, как сказать, нам экспериментировать, чтобы знать, какой даже более правильный. Начните, то есть экспериментировать, это значит давать место испытанию. То есть попробовать. И этот метод, и вот этот метод. Может быть, вы начнете с того метода, который вы считаете самым верным. Начните это пробовать.
А потом второй, следующий, который вы думаете, что наиближе, наиболее верное. Потом третий. Есть женщины, у кого женские проблемы сейчас. У вас проблемы по-женски. Господь сейчас хочет исцелить вас. Я запрещаю этим проблемам и этим болезням. Я постановляю вам исцеление. Примите веру и сейчас. И в имя Иисуса будете исцелены и здоровы. Значит, вы понимаете, как мы подходим к этим вопросам? Какие проблемы сталкиваемся как лидер? Какими проблемами мы можем сталкиваться как лидер? И как вот эти проблемы решать? Теперь четвертая проблема, с которой мы можем сталкиваться как лидер служения, это проблема, как вам сказать? Это проблема, когда человек уже заранее имеет предупрежденность. Да, кто это сказал? Да. Но я просто мысли видят, да. То есть, когда человек уже имеет предупрежденность или предупреждение относительно мотива другого человека. Вы понимаете, о чем я говорю? Встаньте, пожалуйста, и вы тоже. Возьмите его за руки. Нет, вот под рукой. Да. Вот, допустим, сестра подошла к брату, да, взял его за руку. Проблема предупрежденности в чем заключается? Она может быть взяла просто его, потому что она просто хотела с кем-то побить. Ну, или просто, как коллега, подержаться с кем за кого-то. Или просто учиться кого-то подержаться. Ну, и, допустим, он еще не слышал ее, она еще ничего не говорила, а он уже сомневается в ее мотивах. Допустим, он уже думает, хочет присвоить себе мужа, да, наверное? Или, слушай, уже предупрежденность. И эта предупрежденность наталкивает, то есть отвергает человека. А наоборот, может быть, она даже не думала об этом. Может быть, даже в ее мысли не пришла. И когда она теперь пойдет своим путем, и она начнет разговаривать, допустим, с другим человеком, он уже думает, она такая. Посмотрите, она и меня так держала вчера, а и теперь пристала к другой. Значит, вот она такая, значит. Значит, что-то не то в ней. Она такая нечистая, значит. Она такой, представьте. Но это часто бывает. Допустим, мы имеем группу, особенно в коллективе. Во всем коллективе это бывает. Кто-то только поднимает руку, допустим, что я хочу что-то сказать. Допустим, поднимите руку, что я хочу что-то сказать. Все смотрите на нее. Или она поднимает руку, что я хочу что-то сказать. Кто-то говорит, опять она. Еще не знаешь, еще не слышали, что она будет говорить. Только за то, что она подняла руку, уже опять она. Она, наверное, будет какие-то реплики, какие-то высказывать. Она, наоборот, наверное, опять будет спорить с пастором, с учителем. Наоборот, может быть, она опять со своими какими-то вопросами поднимает. То вы еще не знаете, что. То есть проблема предубежденности в чем заключается? В том, что вы начинаете сомневаться в мотивах другого человека, не выслушав его, не зная, не разобравшись в том, в чем действительно является эта мотивация. Вы понимаете меня, да? И эта проблема очень часто губит отношения в лидерстве. Эта проблема губит отношения в лидерстве. И лидер не должен страдать от этой проблемы. Сам лидер должен стараться по-любому освободиться от предубежденности. Лидер не должен иметь такой подход. Сам лидер должен очистить себя от таких предубежденностей в отношении мотивов
других людей. Ложная подозрительность. Или как ты сказал? Да, не должна быть ложной подозрительности. Ложная подозрительность не должна быть. То есть, если будет ложной подозрительности, то люди будут ущемляться в этих группах. И лидер должен смотреть за своими людьми, чтобы не было таких подозрительностей в своих людях, чтобы укоротить вот таких подозрений у людей. Допустим, некоторые церкви, даже в Киеве здесь, я знаю, что в некоторых церквях не разрешают, чтобы бомжи и бедные люди приходили в церковь. Не разрешают бедных людей в церковь. Потому что они уже думают, бедные люди, они уже имеют ложную предубежденность. То есть им не разрешают приходить в церковь. Бомжи, воняются, они разгонят людей, они будут проситься сейчас, потому что они привыкли, что все бедные и бомжи просят только у других. И что все бомжи воняются, и что никто из них не хочет измениться, никто из них не хочет перемену. Все они только хотят, чтобы наживаться на других людей. Поэтому их не принимают в церковь. Однако, кто из вас знает, что из некоторых бомжей получилось человеком. Поэтому нельзя никогда из-за каких-то предубежденностей или из-за каких-то подозрительностей иметь уже общий такой заложенный стандарт ко всем людям. Это нельзя никак. Если вы будете таковыми, вы будете очень многие судеб губить. Это понятно, что я говорю? И вы не должны тоже позволять вашим людям вот так думать. Допустим, русские люди приходят на Украину, и когда русские люди появляются в нашей церкви, почему-то особенно в России, люди считают, что украинцы более подвижные, более активные, более ревностные. Но когда русские приезжают к нам в церковь сюда, я нахожу русских более горящих, более ревностными, чем украинцев. Наоборот. А где в России я слышу, что нет, украинцы наоборот более шустрые. А тут наоборот я вижу, что по крайней мере с русскими мне здесь получается легче работать. Почему так? Я однажды это говорил на годовщине, и журналисты там были неверующие, они так придрались ко мне. Говорили, что нам неприятно было, мы же все равно украинцы, как это русский национализм опять. Они ревность взяла сразу. Они начали говорить, неудобно, как вы могли такое сказать. Неужели русские лучше нас? Не, мы с вами не согласны. Представляете, как они? Я говорю, неправильно поняли, да? То есть, предупрежденность теперь какая возникает из-за этого? Из-за того, что я это сказал, что я вижу, что русские, они какие-то... И почему? Я знал, почему русские, которые приезжают сюда такие. Потому что у них, они служили Богу у себя, искали Бога, и у них не было такого материала, таких истин, таких, откровений, такой возможности, как у украинцев, которые у нас. А украинцы наши уже привыкли здесь, уже нажились, уже тушными стали здесь. А русские приезжают, они хватают это и действительно со всеми силами, то и берут это все. Поэтому становятся более ревностными. Вы понимаете почему? Это не в народности проблема, а в том, что человек искал это всю жизнь и нашел, и просто идет за это. А человек, который это всегда имеет, что тут нормально. Вот из-за этого, и теперь, когда русские появляются в нашей церкви, и они начинают бежать вперед, а они любят бежать вперед, делать, активные быть, предприимчивые, которые хорошо, в принципе. То некоторые украинцы начинают говорить, опять русские, но выскакиваются вперед, куда бежит, опять должности ищут, потому что приезжие, они же приезжие, все приезжие такие.
Им некуда. Здесь негде жить, живу в общежитии, они хотят себе устроить по-хорошему, где-то ближе. Хотят себе пристроить поближе к этому пастору. Пристроить. Они себе поэтому выскакиваются, потому что они приезжие. Вот, уже такие впечатления складываются о приезжие, что они, бегут вперед. Они себе хотят такое, не потому, это предупреждение. Нужно думать и нужно воспринимать людей все как искренне. Это решения какие. Напишите, первое решение, как решить такие вопросы предубежденности. Лидер должен иметь такое отношение, что всех людей я должен воспринимать как хорошими и как искренними. Все люди хорошие для лидера. И лидер должен это тоже учить своим людям, чтобы они думали так и воспринимали все как хорошие все, как искренние все. И воспринимать всех как людей, которые имеют хорошие мотивации, как люди, которые имеют хорошие помыслы, что все люди ищут доброе и хорошее и приятное. Да, мы это знаем, что не все ищут хорошее. Мы это знаем, что не у всех хорошие мотивации. Мы это знаем, что не все имеют добрые желания. Но нам нельзя допустить, что не все имеют. Пока Бог нам не откроет. Тяжело, да? Нам надо все равно думать, что каждый человек хороший. Нам нужно все равно думать и воспринимать всех людей как хорошие людей. Нужно обязательно так думать. Пока человек этот не докажет себя обратное. Пока этот человек не докажет обратное. Пока этот человек своими делами, поступками не переубедит тебя в обратное. Я, допустим, это мое золотое правило. Для меня нет плохих людей. Я стараюсь это учить людей вокруг меня. Нет плохих людей. Я воспринимаю все как хорошими. Я воспринимаю все, что у всех есть хорошие мотивации. Я воспринимаю все как искренние, что нет обманщиков. Пока он меня не обманет. Пока на деле не увижу, или пока Дух Святой мне не скажет, не имеет с ним дела. Вот, сестра здесь говорит, что это как Иисус. Иисус был таким. Иисус, зная, что Иуда предаст его, да, все равно позволяет ему кушать вместе с ним за столом. И даже сам кормит, он дает им же хлеб, он раздавал всем. Иуде в том числе. Он чистил всем ноги, омыл все ноги Иуде в том числе. Он знает, что он его предаст, все равно омывает ему ногу. Он знает, что он его предаст, все равно ему дает кушать. И еще хуже всего, он знал, что он вор, и сделал его кассиром. Пока он его не поймает, фактически, доказательства пока не увидит, он не обвиняет его в грехе, который тот еще не совершил. Вы не понимаете, да? И когда все натыкались на Иисуса, вот покажи нам, кто он такой, кто это, который тебя предаст. Он говорит, среди вас есть, но я не скажу, потому что пока он не предаст, он не виновный. А? Да, присутствие в невиновности должно быть. Для каждого человека. Пока человек не пойман, он не вор. А когда пойман, тогда он должен вернуться 7 раз. Что? Когда пойман будет вор, тогда он должен что? 7 раз заплатить. 7 раз вернуть то, что он украл. Но если он не пойман, он не вор. Его виновность не доказана.
Поэтому второй пункт, который должен быть, у каждого лидера должен присутствовать, это самое, невинов, как мы это назвали? Презумпция невиновности не только к себе, но и к другим. Презумпция, то есть presumption, он должен предполагать, что человек никого не обвинят в виновность, пока его вина не будет доказана. Презумпция. Презумпция, это значит предполагать. Предположение, что никто не виноват, пока мы его не поймаем в виновности. Пока мы не найдем факты против него. Потому что вот это качество, оно портит коллективу, оно портит команду, когда мы подозреваем людей. Недоверие. Слушайте сюда. Если вы, как лидер, позволите и допустите недоверие, вашей команде недоверие допустите, это беда большая. Ничего не сможет получиться в этой группе, в этой команде. Недоверие – это самый большой вред, который дьявол может принести в любой команде. Недоверие другим и неуверенность в других. А вы знаете, что порой недоверие и неуверенность в другим, это больше всего даже сасвует там, не потому что это уже доказано, это неверие и недоверие, какими-то фактами, а больше из-за подозрения и сомнения. Из-за недоверия и сомнения и подозрения того, что не существует, люди придумывают и разглашают это, раздувают, разглашают, так что несуществующее уже воспринимают за действительность. И это зачастую это неверие, и это недоверие, и это сомнение. Оно портит дело, портит репутацию других людей и уничтожает цели, к которым мы все двигаемся. Кто здесь может сказать, что я уже дошел до такого места, когда я могу всех воспринимать и никого не подозревать? Тяжело. Если такие, честно, просто перед Богом, потому что Бог вас видит, что вы можете дойти до такого, что я никого уже не подозреваю, я могу всех воспринимать и доверить, что у всех есть чистые мотивы, чистые мысли. Поднимите руку. Теперь, как вы назовете этих людей? Совершенными или наивными? Наивными, да? Теперь послушайте, еще раз, где эти руки, которые говорят, мы все воспринимаем, никого не подозреваем, что все есть правильные мотивы. Уже меньше стали руки, да? Это вас, вы поняли, как вас назвали? Получается, поднимите руки. Вот он уже поменьше руку. Значит, вас воспринимаю как наивными. Но я вам скажу, это наивное восприятие, это мир так наивными, таких считает. Это мирское отношение. Поэтому все вы, которые сказали, что они наивными, вы мирские и плоские. Понял? Я сказал, они какие, совершенными или наивными? Вы сказали наивными. И я сказал, те, которые считают их наивными, они как раз и плоские, и мирские, и душевные. Потому что совершенные как раз так и думают. Они воспринимают всех как совершенных.
Они воспринимают все как невинные. Они воспринимают все с доверием. Они воспринимают все как хорошие. Почему? Потому что они понимают. Вы уже меня не слушаете. Но вы пропускаете потом на экзамен, сдадите экзамен. Потому что они воспринимают всех как людей, которые Бог создал по своему образу и подобию. И они знают, что суд каждого человека – это не зло, это не дьявол, это не обман, это не какая-то ложь. Суд каждого человека – это Бог, который создал ядро наше по своему образу и подобию. Только дьявол пришел и испортил их. Поэтому если они будут возвращены к Богу, они могут быть опять такие, как Господь создал их. Но если мы уже заранее подозреваем их, значит мы сомневаемся в способности Бога сделать все такими хорошими, как Он их создал по своему образу и подобию. Если я уже заранее сомневаюсь в том, что Он имеет хорошее место, если я уже заранее сомневаюсь в том, что у него мотивация правильная, если я уже подозреваю и сомневаюсь в нем, хотя Он верующий, Он пришел к Богу, значит я не верю не только Ему, я и не верю Богу, кому Он пришел. Потому что я верю Ему, не потому что Он такой хороший. Я верю Ему. Не потому что Он такой совершенный. Я верю Ему. Не потому что Он не способен делать ошибку. Я верю Ему. Не потому что Он действительно не является негодяем, который Он по самом деле является. Но я верю Ему. Потому что я знаю и я верю в Бога, который способен Его изменить. Который способен Его сделать человеком. Поэтому я воспринимаю Его не такой, как Он есть. Но я воспринимаю Его такой, как Бог хочет Его видеть и каким Бог Его создал. Вот почему у меня нету врагов. И вот почему у меня нету человека на свете, на кого я бы имел обиду. Или которого я не воспринимал бы. Я воспринимаю всех. Конечно, есть мудрость, когда Дух Святой. Мудрость – это не подозрение. Мудрость – это откровение Духа Святого. Когда я знаю, что Дух Святой мне говорит, это человек неправильный. Это человек злой человек. Это человек тебя очень обманывает. Когда Бог мне открывает сердце человека. Или когда Бог мне дает это видеть. Я это вижу, что он лукавый. Допустим, когда человек, я еду в машину, и женщина или мужчина с ребенком, или кто-то подходит ко мне, чтобы я дал им деньги на улице. Я не даю, потому что я знаю уже, что он меня обманывает. Поэтому я это не делаю. Я вижу это. Поэтому я не глупый, я это не делаю. Но я не сомневаюсь, что он нормальный, но он просто сам заблуждается. Бог ему поможет, Бог его изменит, если надо. Если он сам захочет измениться. Вы понимаете, что я говорю или нет? Но когда вы лидер, и когда вы работаете в коллективе, подозрение и сомнения в людях – это очень опасная вещь. Очень опасная вещь. Она тормозит ведение и останавливает прогресс. Еще один из способов, как победить эту проблему, это хождение в любви. Научиться ходить в любви. Искренней любви, ходить. Лидер должен научиться ходить в любви, чтобы победить эту проблему. Что я имею в виду ходить в любви? Научиться ходить в любви. Это согласно 1 Коринфянам 13 глава. Давайте откроем, посмотрим. 1 Коринфянам 13 глава. Любви ко всем людям. 4 стиха. Что такое ходить в любви? 4 стих написано, любовь долго терпит. Если я хожу в любви, я буду иметь долготерпение. Я буду терпеть долго. Я буду терпеть мнение всех. Я буду иметь долготерпение к чужим мнениям. Даже если он имеет какие-то мысли неправильные, или он задумал что-то нечестное, я
держусь это при себе, я терплю его, пока он это не выскажет. Любовь имеет долготерпение. Я терплю, чтобы он доказал мои подозрения в своих поступках. Это понятно или нет? Что дальше? Любовь, 4 стих. Скажите. Любовь милосердствует, любовь не завидует. И любовь что? Любовь не превозносится. А если вы уже подозреваете других людей и уже заранее думаете, что не, у него не те мысли, у нее не те мысли, у него это не, у него, наверное, неправильные мотивации, значит, я превозношусь, что у меня, значит, правильные. Это значит, что я этим самым говорю, я как фарисей, что у меня в порядок все. Вот я совершенный такой. Вот я такой праведный. А вот остальные, может быть, это еще где-то такая неплохая. А вот все остальные, вот особенно это, особенно то, у них что-то сзади головы, что-то замышляется. А что, я кто? Получается, что я Бог? На Иисус сказал, кто вас поставил судьями над другими? Кто поставил тебя судьями? Он говорит, что не суди, наоборот, чтобы ты сам не был осужден. Он говорит, что ты сначала убери сушек, или как это, глаз. Бревно, прежде чем сушек из глаза брата. Бревно твое глаза убери. То есть никто вас не поставил судьями. И если человек ходит в любви, он это понимает. Что я сам не совершен. Я сам двигаюсь. Поэтому если он даже еще такой, надо дать ему шанс понять, что он не прав. Доказать ему, что он не прав. Чтобы он сам это понял и одумался. Любовь не гордится. Это то же самое, что любовь не бесчинствует. А если я останавливаю кого-то, я не даю им высказать свое мнение, я не даю им сказать, я уже подозреваю их, я уже осуждаю их, я уже закрываю им рот, я уже им не даю шанс проявляться. Это значит, я сам уже бесчинствуюсь в отношении к этим людям. Может быть, да, эти люди даже неправедные, может быть, да, эти люди бомжи, может быть, да, эти люди валяются, может быть, эти люди обманщики, может быть, эти люди наркоманы, может быть, они воры. Может быть, они неправильно поступают. Но если я даже им не дам шанс, если я уже заранее их осуждаю, я их не принимаю в нашу церковь, я не позволяю им ходить в церковь, я не позволяю им слушать Слово Божие, потому что я уже имею предупреждение за это. Это значит, то, что я им не позволяю иметь, это значит, я бесчинствую в отношении к ним. Я бесчинствую. А если какой тогда я могу быть праведным, какой тогда я могу быть святой или совершенный, если я уже бригаю, или как мы говорим? Не, брезгую. Если я уже брезгую другие. А брезгание, или брезгование, как это? Брезгливость, это тоже бесчинство своего рода. Так что, чтобы вы знали, что люди, которые считают себя высоко стоят, что мы вот, то есть, мы, значит, богатые, образованные, элиты, а эти к нам не могут имеют брезгливость такие, они на самом деле не воспитаны. Это сигнал невоспитанности. Потому что они бесчинствуют. А бесчинство это как раз доказывает о том, что они сами бесчинствуют другим. Потому что они пренебрегают других, они бесчинствуют. Настоящая любовь, лидер должен ходить в настоящей любви, а настоящая любовь такие вещи не делает. Настоящая любовь не ищет своего. Написано, любовь не ищет его своего.
А если я не даю другим сказать, если я уже подозреваю других людей, значит, я явно ищу свой какой-то интерес. Я хочу, чтобы моя позиция была защищена. Я хочу, чтобы мои мнения имели превосходное это самое положение. Я хочу, чтобы подавлять других людей. Это не любовь. Лидер должен ходить в любви. Любовь не ищет своего. Если я не ищу своего, значит, я даю другим высказаться. Значит, я даю другим выразить свое мнение. Значит, я позволяю другим, позволяю им быть, кем они хотят быть. Быть самим собой. Но если они уже докажут свои виновности, свои неправедности своими действиями, тогда я могу уже осудить их на основании тех фактов, которые я увидел. Любовь не раздражается. Кто здесь еще раздражается? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Видите, как мы с вами далеки еще от любви. Поэтому меня не должно раздражать мнение других людей. Меня не должно раздражать поступки других людей. Я вещи этого. Я милую. Я понимаю. Я ставлю себя на их место. Вот. Любовь не мыслит зла. А если я уже подозреваю, это как раз мыслит зла. Любовь не радуется неправде, а радуется истине. Любовь все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Серьезные вещи. Да, это то, что я и сказал, что нужно слушать за Духу Святому. Не надо быть религиозным, что я хочу быть добрым. Это то, что я сказал. Не надо делать вещи, потому что религиозные. Так должны верующие поступать. Нет, надо еще Духу Святому слушать. Если Дух Святой предупреждает, не делай это, желательно это даже не рискнуть. Тут здесь вот девушка хотела что-то. Молодец. Это как раз недоверие и подозрение, которые мы не должны, это приходит через того, что мы иногда слушаем мнение других людей. Потому что кто-то не так высказал о ком-то, мы уже думаем, что он плохой. Я скажу вам, большинство людей, которые меня не воспринимают на Украине сегодня, есть такие. Особенно в христианском мире. Большинство пасторов, да. Большинство из них, они воспринимают так плохо, не потому что они со мной столкнулись когда-то, а потому что они не знают. И они откуда-то где-то слышали. А это потому что они плохие лидеры. Потому что я всякие вещи слушаю о разных людях. Но я обнаруживаю, что человек это для меня, по крайней мере, он нормальный, он хороший, когда я сталкиваюсь с ним. А кто-то думает, что он плохой, потому что он что-то такое слышал о нем, или он... Даже он может быть плохой у тебя, но у меня был хороший. Это еще не значит, что он плохой. Потому что он плохой у тебя из-за твоих критерий. Твои оценки. А он хорош для меня, потому что у меня нет, может быть, такого планка, как у тебя. Причем тут стоял возле 4-я проблема, или 5-я уже будет. Какая? 5-я проблема, которой лидер сталкивается в лидерстве. 5-я проблема, которой лидер сталкивался в лидерстве. Трудности. А? Что? Ой? Это что ой? А?
Следующая проблема, которой можно сталкиваться, трудность в лидерстве, это проблема нелицеприятия. Мы говорили о проблеме предупрежденности только что, да? Вот следующая проблема, это проблема лицеприятия как раз. Лицеприятие. Лицеприятие. Когда лидер замечает, что в своей группе есть люди, кому ему больше симпатичны, которые нравятся ему больше, чем другие, и он начинает это делать демонстративно, и начинает возвещать одних выше других в одной и той самой группе. Или начинает, вот как вам сказать, хвалить одних все время над другими и подчеркивает это. Да, лицеприятие. Или любимчиков. И это может создать проблемы в коллективе. Это может создать проблемы в команде. Потому что все хотят быть любимыми, кто знает об этом. Все хотят, чтобы они были важны, чтобы на них обращали внимание. И когда вы подчеркиваете одни и любите одних, и как бы подталкиваете их вверх, а на других вообще не обращаете внимания, то есть у этих людей, на которые вы не обращаете внимания, начинает складываться чувство низкой самооценки и как бы такой проблема отвержения и самоосужденности. А это как раз унижает и уменьшает продуктивность группы. Потому что вы не сможете тогда от них лучше вынести с них, то есть получить от них. Они не смогут отдать все самое лучшее, что у них есть. Потому что когда они на состоянии унижения и уничижения, они не смогут раскрыться полностью и показать все свои качества. Безусловно, конечно, в всякой команде есть люди, есть отличники, есть средние и есть троечники. Но да, нужно это, не надо на это закрывать глаза. Надо дать каждому свою оценку. Однако нужно дать людям знать, лидер должен дать всем знать, что несмотря на то, что этот отличник, а этот средненький, а этот троечник, несмотря на это, я всех люблю все равно. И я ровно хорошо ко всем отношусь, несмотря на их способности. Кто-нибудь понимает меня или нет? Если вы это не сделаете, кто-то будет постоянно получить раны от вас, травмы, депрессии. И будет страдать от этого и не сможет принести плода. Очень важно также, чтобы лидеры не сравнивали, не противостояли друг другу. Чтобы не было... Как? Есть соперничество, которое бывает хорошее. Не надо противопоставлять друг другу, да. Не надо противопоставлять одни другим. Допустим, давайте откроем 1 Коринфянам 3. 1 Коринфянам 3, 3 по 5 стихи. По 7 стихи вообще-то. 1 Коринфянам 3 глава, 3 по 7 стихи. Потому что вы еще плоские. Ибо если между вами зависть, споры и разногласия, то не плоские ли вы? Алло, слушайте. И не по-человеческому ли обещаю поступайте? То есть, когда человек подчеркивает одного над другим,
хвалит одни, а другие принижает, и противоставит одним других. Следовательно, в таком коллективе рождаются разногласия, споры, зависть и плоские отношения. И это портит коллектив, потому что драку и так далее бывает. 4 стих. Ибо когда один говорит, я Аполлос, я Павлов, а другой я Аполлосов, то не плоские ливей, то Павел, то Аполлос, а не только служители, через которых вы уверовали. И притом, поскольку каждому дал Господь. То есть разные способности, есть разные призвания, и есть разные предназначения. Поэтому нужно тоже к этому подойти. Лидер должен с этой позиции тоже подойти. 6 стих. Я насадил, допустим, Павел насадил, да, а Аполлос поливал. Но возвратил кто? Бог возвратил. То есть самое важное, это то, что Бог использует все, но в разных амплуарах. 7 стих. Посему и насаждающий, и поливающий есть ничто, а все, кто? Бог возвращающий. Следующая проблема, которая бывает. До того, как мы пойдем в следующую проблему. Там же, в этом месте, где я сказал, как я назвал это лицеприятие, да? Есть другая сторона этого медаля. Когда в церкви или в коллективе это уже идет не со стороны лидера, а со стороны людей. Допустим, вы все здесь, да? И здесь, в этой церкви, может быть, есть пасторы такие. Пастор София, Василий, Виталий, Наташа, Федорещенко, Светлана, Зуба, Галина и так далее. И все в одной команде, все делают одно дело. И уже как бы лицеприятие или хвалу идет на адрес одного, как вот здесь было. Люди говорят, вот, а я вот воспринимаю только Софию, вот. А я вот ученик или последователь Федорещенко. А я вот не воспринимаю того. А я вот того хвалю. То есть это тоже, это тоже может быть проблема. Это получается, что люди могут начинать себя идолов строить. И лидер должен это заметить, как я, допустим, если я лидер, например, должен подчеркнуть, что у каждого свой дар, у каждого свое направление, у каждого свое специфики, особенности и дарования. И каждый имеет свою роль, которую они играют. Понятно или нет? Хорошо. Следующая проблема, которая в лидерстве мы сталкиваемся, или можем сталкиваться, и как решать эту проблему. Эта проблема очень актуальная, между прочим. Это проблема, когда люди в коллективе или в церкви начинают лезут во власти. Когда люди начинают искать положение и должности. Ну, не только корыстолюбие. Властолюбие, да, властолюбие. Когда люди начинают рваться, карьеру строить. Когда люди начинают искать карьеризм. То есть вы, как лидер, должны это замечать. Когда люди служат от искренних мотивов, и когда они это делают для Господа, или наоборот, когда они ищут для себя что-то, или когда они действительно это делают, якобы служат Господу, но чтобы, как вам сказать, пристроиться хорошо.
когда люди начинают использовать служение Богу как способ занять себе поудобнее место. Кресло. Вы должны это тоже видеть в коллективе. Но это иногда доходит намного хуже, доходит до пика подобные проблемы, когда это начинает вообще превращаться в борьба за власть. Это самое хуже, когда уже не один или два хотят ищут своего карьеризм, но когда это уже вообще становится общей проблемой и эпидемия, и когда люди начинают рваться к власти, когда начинает быть борьба за власть. Что делать в этой ситуации? Заметьте, что проблема эта прежде всего кроется либо в низкой самооценке, либо в повышенной самооценке. Вы должны понять, как лидеры, что люди, которые рвутся, заявлять о себе или занять какие-то места, либо они думают, что они никто там, где они находятся. Они думают, что они торжествуют, или как мы говорим, они видят свою значимость в кресле. Если человек видит свою значимость именно в должности, погонах и каких-то креслах, значит, у него низкая самооценка. Значит, он недооценивает себя, что я важен не потому, что я лидер или пастор, а я важен и значительный от того, кто я есть внутри. Потому что от того, что я знаю, от того, что я знаю, что я Богом призван, я сын Бога, я помазан Богом, я служу Богу, я Богослужитель. Но если люди не имеют это, достаточно зрелой и библейской самооценки, балансированной, они будут постоянно стремиться и бежать куда-то, стараясь утвердить или себя как-то укоренить в каких-то местах, чтобы этим подчеркнуть свою значимость. Однако, с другой стороны, бывает тоже наоборот, когда люди рвутся к власти из-за того, что они думают, что вот я лучше всех. Понимаете, да? Когда у них это наоборот считается как повышенная самооценка. Когда человек говорит, что вот остальные никто, а вот я, значит, только я могу быть лидером, только я могу быть таким, только я помазанный, только я такой. Значит, это проблема. Это значит, на самом деле, этот человек, он не понимает, кто он есть во Христе. Он не понимает, что ему надо быть не выше всех, а ему надо быть там, где Бог хочет его видеть. И что лучшее место для каждого человека, это не самое высокое место. Лучшее место для каждого человека, это какое место, кто знает? Свое место, молодец. Свое место. Самое лучшее место для каждого человека, это не кресло пастора, это не место карьеры, это не место директора, это не место генерального директора, а это свое место. Свое место. Если человек может найти свое место, то это все, что нужно. Но когда у людей нет этого понимания, когда люди не могут разуметь это, они думают, что я должен занять какое-то место. Я должен где-то быть. Я должен показаться кем-то, чтобы люди меня признавали. Вот, допустим, эти люди, у них будет проблема еще другая. Они, люди, которые имеют проблемы с плохой самооценкой, не хотят тоже признавать власть. Эти же люди, они страдают от
плохой или повешенный самооценкой. И поэтому они не желают признавать другую власть. Они не хотят признавать лидеров. Некоторые из них говорят, мы равны, значит. Что ты? Ты лидер, я тоже лидер. Ты пастор, я тоже пастор. Какая разница? Зачем я должен тебя признавать? Зачем ты должен быть старше? Мы равны, значит. Потому что он боится, чтобы кто-то вбил выше него. Он думает, что этим он унижается. Он думает, что этим он стал хуже. А на самом деле он не знает, что он не стал хуже. Он есть то, кто он есть, несмотря на то, кто над ним или под ним. Вы понимаете, да? Это плохая самооценка. И что вам нужно делать как лидер в этой ситуации? Вам нужно разуметь, обучать этих людей, чтобы они были довольными, что имеют. Чтобы они были счастливыми в том призвании, которое Господь имеет для них. Чтобы они находили себя в своем призвании, в своих местах. Еще одна проблема. Такие люди, которые имеют либо плохой самооценки, или повышенной самооценки, они обычно не любят делать грязные работы. И не любят служить другим. Потому что если вы скажете им, вот ты будешь чистить туалет сегодня, или вот ты будешь подносить сумки сегодня, они начнут думать, потому что я хуже все, потому что я неудачный, это вот почему только мне дают такое задание, подметать пол, вот я никто, значит, вот все на меня смеются, падают в депрессию, потому что у них плохой самооценки. А наоборот, которые имеют повышенные самооценки, начнут драться. А почему я должен это делать? А почему я должен это делать? Вот я не хочу, значит, вот они видят, что они лучше все. Они не могут это делать. Гордость. Похоть. Но нужно таких людей обучать и учить о том, что в принципе быть рабом другим – это неплохо. Наоборот, быть рабом другим – это путь к тому, чтобы стать первым над другими. Потому что написано, что тот, кто хочет быть первым, пускай он будет рабом других. Так что надо учить людей, что это нормально. Это наоборот, если Господь хочет тебя возвестить, тогда Он тебе дает возможность служить другим и быть рабом. И это не потому, что ты хуже других, а потому что Бог хочет тебя поднять над другими. Но обычно те, которые имеют высокие самооценки, они хотят подняться над другими, но без того, чтобы быть сначала рабом другим. Поэтому нам надо учить людям, как лидеры, именно балансированность учения Христа. Что тот, кто хочет быть Божьим, пускай он станет слугой всем. И пускай тот, кто хочет стать первым, будет рабом всем. Не просто лидером быть рабом. Потому что некоторым людям не легко и не тяжело служить начальникам. Но Иисус не сказал, он должен быть рабом только начальником. Написано рабам всем. То есть, если мы скажем, служи пастору Софии, поднесу сумку, помогу, служи пастору Сандей, для меня это честь, и туалет уберу для пастора Сандей. Но когда речь идет о том, чтобы служить всем, как ты пастору Сандей служишь, и пастору Софии служишь, тогда уже жаба начинает давить. Правда так бывает? Или не бывает? Потому что, опять же, проблема плохой самооценки. Или повышенной самооценки. Вот как я могу, ладно, что вот помазанникам служить. А бомжам служить, не дай Бог. Я до такого еще не унизился, да?
А Иисус говорит, если хочешь быть выше всем, слугою надо быть не только избранным, а всем. Это называется путь возвышения по Христу, по Божьему. Следующая проблема, похожая на то, что мы смотрели, это проблема те, которые в группе, вы будете, как лидеры, вы будете сталкиваться с теми людьми, которые слишком много о себе думают. Вы будете с этими людьми тоже сталкиваться. Люди, которые слишком высоко о себе думают. Они говорят, вот я уже хожу в церковь год, а вот меня не ставят лидером, мне не дают группу, значит, вот против меня дискриминацию применяют, или лицеприятие, или что-то еще там говорят. Вот я уже сколько уже проставлений, а вот мне еще микрофон не дают, да? Вот люди, которые слишком думают о себе высоко. Есть такие люди. Постоянно они думают, что они что-то заслуживают больше всех. Постоянно они думают, что вот они должны иметь какое-то больше почета, больше уважения. Разве вы все не знаете, что я все старше вас здесь? Значит, вы все должны преклониться передо мной. А вы что, разве вы не знаете, что сколько я уже в церковь, или что ли? Разве вы не знаете, что я хожу в центральную церковь? А если вы что, не знаете, что я вообще с пастором уже дружу вообще? Да. Люди, вы будете сталкиваться с такими людьми, которые постоянно будут требовать у вас в отношении к себе то, что вы не можете выполнять. Но я вам хочу что-то сказать, друзья. Если кто-то о себе думает так высоко, что он такой уже заслуженный артист или заслуженный художник, да? Но если вам, как лидеру, этого не открыто, значит, он еще не такой большой, как он думает. Не понял? Понял. Скажи, что понял. Если он так думает, значит, он не есть так. Если лидеру это не открыто, то он не есть такой. Лидеру должен открыться. Если он такой большой, то кто-то другой это заметит, что он большой. А если только он один замечает, что он такой большой, то кто из вас знает, какой он? Он? Маленький, молодец, умница. Значит, он на самом деле не то, что не большой. Никакой. Маленький, никакой. Потому что если действительно этот человек, не то, если проблема, если его проблема не большой и повышенной самооценки, если действительно он имеет данные, какие-то данные и какие-то задатки, то даже если, допустим, он говорит, а я вот такой, я бы уже стал пастором. Даже если действительно он имеет задатки такие-то, хорошо, ну ладно, пастор его не видит пастором, но пастор бы его видел хотя бы лидером. Вы понимаете, что я говорю? Ну, вы бы заметили, что хотя бы какой-то задатки есть в нем. И даже если пастор, допустим, лицеприятие к нему, есть некоторые случаи, когда пастор или лидер боится конкуренции, и сам пастор не свободен, или сам лидер не свободен, и он не хочет признавать дары и значимости и потенциал этого человека. Но даже в этом случае есть другие люди, которые возле него, возле тебя, возле пастора, которые это должны заметить, что действительно у этого человека какие-то задатки есть. Вы понимаете меня, да? Но иногда вы, как лидер, будете замечать, что действительно у него какие-то задатки есть, что у него какие-то потенциалы есть, что действительно он мог бы что-то более серьезное делать.
Но в том-то и дело, что если лидер это не ставит его там, он думает, что лидер не хочет его поставить, а скорее всего это потому, что лидер не только это и замешает. Лидер замешает не только его способности и его задатки. Лидер еще порой еще кое-что замешает. И недостатки замешает лидер. Непонятно вам? И поэтому лидер его не ставит там, не потому что лидер не хочет его поставить, а потому что лидер не только замешает его способности, лидер также замешает его недостатки. И лидер понимает, что если он не устранит, ладно, что у него есть способности, но если недостатки не устранятся, то все равно он не состоится. А человек, наоборот, у которого вот эта высокая самооценка, он как раз свои недостатки как раз и не замечает. Он только видит то, что он может хорошо делать. Он только видит то, где он хорошо себя ведет. А недостатки не видит. Вот почему в этом случае лидер должен сказать, проблема, которую лидер иногда совершает, ошибку, это то, что лидер может совершить ошибку, вообще не признавать такого человека. Это ошибка. Лидер должен все равно признать его. Лидер должен признать его положительные стороны. Лидер должен, подчеркнуть и сказать, что я вижу хорошую сторону в этом человеке. Но также этот же лидер должен тут же добавить, что однако помимо вот этих хороших сторон, что у тебя еще вот такие стороны есть, над которыми надо еще работать. Еще если ты устранишь вот эти недостатки, ты состоишься как служитель. Но когда лидер из-за этих недостатков, которые он замечает, сознательно закрывает глаза на его сильные стороны, то другие, которые заметили его сильные стороны, начнут говорить, мы же видим его сильные стороны. Он начнет возмущаться сначала. И он начнет убеждать других и заводить людей за собой, которые видят его эти сильные стороны на самом деле. Но из-за того, что пастор это вообще закрыл глаза вообще на эти сильные его стороны, получается, что он начинает получить поддержки у других людей. Он начинает иметь свою как бы последователей, коллективы, которые поддерживают его как своего местного героя. Но чтобы избежать такой проблемы, нужно, чтобы лидер дал должное ему. То есть не отрицал очевидное. Сказал, что действительно, у этого человека, я тебя знаю, молодец, но ты активный, ты активист, то есть, ты действительно, авангард. Но вот у тебя с характером что-то. Вот тут же, что я подчеркнул то, что у него хорошо идет. Но тут же и добавит, над чем ему надо работать. Чтобы и эти, которые хотели бы за него идти и последовать за него, и аплодировать ему, чтобы они могли видеть, что не стоит идти за ним, потому что есть действительно еще у него, над чем надо работать. И чтобы таким образом не разделилась группа или церковь. Понятно вам то, что мы говорим, или сейчас тяжеловато? Следующая проблема, которой вы будете сталкиваться в лидерстве, это проблема, которую мне пришлось решить недавно с каким-то из наших пасторей. Один наш пастор, она женщина, она такой отличный проповедник, грамотный такой.
и харизматическая личность, что она невольно влюбляет в себе людей. Ну, не как женщину, а как героя, как учителя, да? И люди начинают видеть в него, скажем, в этого лидера совершенство практически. Они думают, что он совершенный. Он не рассказывает, может быть, о его тоже, что он же такой человек. И какая-то проблема возникает. Когда люди начинают видеть в лидера повышенный интерес. Они начинают ожидать от лидера слишком высокое, слишком многого. То есть, да, повышенные ожидания от лидеров. Повышенные ожидания от лидеров. И к чему это приводит часто? Потому что создается впечатление, что это человек, лидер, он все может, или он беспогрешный, и всемогущий. И люди начинают ожидать от него все. И когда этот человек, этот лидер, не в состоянии потом как бы оправдать эти ожидания, получается очень часто, разочарование это потом приводит. И не только, если бы только к разочарованию, это потом приводит к тому, что наоборот, эти люди, которые были кумиры, которые сделали себя кумира этого человека, они потом становятся, они начинают потом отвергать его, что он не такой, за кого он себя выдает, значит, он обманул нас, значит, он лжепророк, значит, оказывается, то, что он говорит одно, а делает другое на самом деле. Он не такой, как он себя выдает, как он говорит о себе. Значит, он обманул нас, значит. Это то, что происходит. И это тоже есть проблема в лидерстве. Поэтому, братья и сестры, когда вы есть лидер, покажите себя такой, как вы есть, естественно, вашим людям. Дайте им знать, что вы сильны, и у вас тоже есть слабости. Дайте им знать не только совершенную сторону вашего стороны, но дайте им знать, что у меня тоже бывает искушение, допустим. Иногда я тоже спотыкаюсь, иногда я тоже падаю, но я стою, и я иду дальше. Дайте им знать, что вы люди, и что вы не только живете в духе все время, что вы тоже кушаете, что вы тоже бываете голодными. И что даже иногда вы даже в туалет ходите. С Библией. Еще из Библии, да? Правда, да? Оказывается, да? Потому что если вы будете создавать им впечатление, что вы уже на небе живете, а не все на земле, однажды, когда они обнаружат, что вы тоже на земле живете, это большой конфликт может произойти отсюда. Это большая неприятность может выйти отсюда. Аминь. То есть, если вы начнете видеть людей, которые дают вам повышенный такой оценку и человеческий, почти что небесное, божественное, неземное такое отношение к вам, лучше успокоить их быстро. Лучше приземлите им и скажите: не, дорогой, прикоснитесь к ним, чтобы они успокоились. Обнимите их, прижмите их к себе, чтобы они знали, что не, вы брат такой же, как они. Аминь. Потому что потом разочарование приходит. И потом люди начинают, эти люди же, которые сделали его кумиры, они потом начнут видеть его недостатки
И для них они эти вот недостатки уже начнут воспринимать не просто как недостатки присущие человеком всем, да? А они начнут уже эти недостатки увеличивать тоже. Если бы эти же недостатки они видели бы у другого, они бы не обращали внимания. Но раз это у этого человека эти недостатки, у пастора, как пастор может такое делать? То есть они начинают говорить, сделать эти недостатки такой огромный, как будто, этот человек уже наделал такой, который вообще, раздувают все, как будто этот человек такой грешник. А потом это и ломает этого человека. Он тоже разочаруется в его бывших поклонниках и начинает тоже огорчаться на них. И очень серьезные трения могут быть с этого. Да, потому что люди начинают ставить свою надежду в люди, а не в Бога. К чему это тоже приводит? Когда вот люди имеют вот такие нечеловеческие ожидания от лидеров, они иногда начинают прислуживать им, как это сказать, да? Прислуживать, да? Прислуживать, выискивать, заискивать у них. Допустим, начинают делать для них, для этих лидеров, то, что даже у них самого нет. То есть, допустим, они могут начинать купить костюм этому лидеру за такую цену, которую в то время, когда у него лично даже дома нечего кушать. Или деньги, за которые должны были детей в школу отправить, начинают давать этому лидеру, а потом дома нечего кушать. Или не за что в школу. То есть они начинают делать усердие, проявлять такое усердие, излишнее усердие, к этому человеку, в ожидании того, что из-за того, что я ему делаю, значит, Бог мне даст. А когда Бог не дает, а почему Бог не даст? Потому что Бог сам уже предупредил и сказал, что усердие нужно сделать из того, что у человека есть, а не из того, чего у него нет. Поэтому если ты даешь не больше, чем сверх твоей силы, Бог это не благословит, потому что Он говорит, принимается усердие только когда она делает из того, что у человека есть. Не того, когда у него нету, и он это делает все равно. Если у тебя нету ничего, ты это отдаешь мало, что у тебя есть сверх твоей силы, а потом твоя семья от этого страдает, и потом ты думаешь, что Господь тебя за это и отблагодарит, а Он тебе говорит, а ты глупый, дорогой. Это значит, что у него еще есть. Он говорит, а как же вдова дала последнюю лепту? Потому что она дала последнее, что у нее есть, но у нее было это. А есть некоторые люди, которые дают сверх того, что не имеют. Я говорю, что принимается усердие, когда человек дает из того, что имеет. Не когда дает из того, что не имеет. Допустим, ты пошел, одолжил деньги, сам попал в долг, у тебя нет этого, ты даешь того, что у тебя нет. То есть не принимается такое усердие, понятно или нет? Из того, что имеешь, даже вдова имел то, что он дал. Даже вдова, которая селия, Сапреская или как ее? Сареская. Вот даже эта вдова Сареская, которая дал последнее Илии, да? И говорит, что мы хотели это с ребенком поесть, это все равно было то, что она имела. Вы понимаете, что я говорю? Да? Усердие принимается, когда человек дает из того, что имеет, а не когда дает из того, чего не имеет. Потому что это уже позор. Допустим, ты идешь к мужу, берешь его зарплату, ты сама дома хозяйка, не работаешь. Ты идешь, потом берешь у мужа зарплату, и говоришь, мне надо десятину дать. А у тебя же это же не твои деньги, дорогой. Хотя ты... Многие женщины так поступают. Пользуются деньгами мужа. Я поэтому считал отдать. Пользуются деньгами. Это же не твои вообще.
Не позорись, дорогая. Или же наоборот. А если муж что? Если муж дает тебе и дает власть над этими деньгами вам, значит, это уже ваше. Значит, уже имеешь это. Я имею в виду в том случае, когда муж против. А если муж не против, значит, это уже ваше, это ты имеешь власть, значит, это уже твое. Это нормально, да. Вы понимаете, что мы говорим, да? То есть такие проблемы бывают, когда мы видим человека больше, чем надо. И тогда получается несбитые ожидания, неисполненные желания и разочарование из-за того, что мы ожидали одно и получали другое. Следующая проблема, с которой сталкиваются лидеры, это проблема, которая бывает, когда в коллективе или в церкви некоторые люди игнорируют общепринятые правила для этого общества, или для этой группы, или для этой церкви. Когда люди игнорируют общепринятые правила в данном обществе, в данной группе. То есть это не грех, это не что, но есть определенные стандарты в некоторых местах. Есть вещи, которые не делаются в этой группе, в этом коллективе. Есть определенный устав, положение, отношения, требования, ожидания, которые все знают. И если кто-то другой приходит, он не знает, как здесь поступают, и он начинает просто себе делать как хочет, то это будет раздражать других людей, это будет вызывать конфликты, это будет приносить осуждение и рассуждение. То есть, молодец, сестра здесь говорит это правильно. Со своими уставами в чужой монастырь. Да, в чужой монастырь не надо со своим уставом идти. Надо обязательно выучить устав то из монастыря. Аминь. А то конфликты будут. Поэтому, когда люди приходят в коллектив, очень важно, чтобы мы все научились правильно. Допустим, в нашей церкви мы говорим, никто не может быть лидером, если он не закончил лидерскую школу. Или послушает лидерскую школу. А кто-то в своей группе говорит, это мой человек, значит, ничего, я тебе знаю, я тебе поставлю, ничего никому не скажи и так далее. То знаешь, что все равно, рано или поздно, завтра это выплюнется. И потому что он не закончил эту школу, он не сможет требования выдержать. Он не сможет, допустим, готовить своих учеников. Он не сможет делать те вещи, которые другие делают. И получается, все страдает из-за того, что один человек не послушался. Это то самое, что мы начинаем в церкви сейчас повсюду. Некоторые бегут перед паровозом. И они начинают свои церкви, не закончив ни пасторскую школу, ни лидерскую школу, ни выслушав кассеты. А потом у них, как стопорился церковь, 20 человек, 50 человек так и стопорился. Они говорят, я же из церкви пасторства, почему у меня не получается? Потому что ты дурак. Потому что уже тебе сказали, надо готовиться. Общее требование для всех. Глупый, да. Извините, дурак, не то слово, да, получается. Да, глупый, да. Вот. Ради дамы надо быть нежнее. Да. Короче, есть такое дело тоже. Если говорят, что чтобы стать пастором, прослушивать все, значит, надо это делать. Или, допустим, вот это, кого я выгнали из церкви недавно, из вашей школы, как его зовут, Федор и его невеста. То есть в церкви все понятно,
мы не встречаемся без помолвки. Правильно или нет? Правильно. И помолвки, это должно быть собеседование с пастором, отвечать на вопросы, чтобы мы знали, что чтобы этот парень не загуляет с моей сестрой. Я имею ответственность за нее, она член моей церкви. Я не хочу, чтобы кто-то украл ее девственность, я не хочу, чтобы кто-то оскорбил ее, ранил ее сердце, или предал ее, или не был ответственным перед ней, или женился, потом, чтобы кто-то потом бил, или кто-то разочаровал, или кто-то, чтобы плакал всю жизнь. Это серьезные вещи. Говорим, есть положение, не надо встречаться. А кто-то берет, говорит, но мы влюбились друг в друга, ну какая разница? Но влюбили, но идите, побеседуйте, поговорите об этом, ну что вы скрываетесь? Как раз, если ты любишь, тебе ничего не страшно. Она говорит, ну все, мы не можем ждать наши. Ну слушай, дурак. Ну, это не умный, или какой он говорит. Ну глупый. Такие вещи, непослушание общим положением и общим принятым уставом, это расстраивает все. Это нехорошо ни для тебя, ни для других. Конечно, лидер должен смотреть за собой, чтобы он не был религиозным. Есть некоторые люди, которые религиозные просто. Конечно, но несмотря на это, в любом коллективе должен быть свой устав, свои требования, свои обязательства. И когда люди вот это пренебрегают, не соблюдают и не хотят это делать, бывают неприятности. Допустим, кто-то перестал колоться или пить. Недавно кто-то приходил ко мне. Я знал, что он не свободен. Вот как это Федор тоже. То, что я говорю, я не колюсь, но мало того, что ты не колишься. Вот ты уже не колишься, но тебе надо реп-центр закончить. Чтобы, твой характер надо шифровать, надо, ощущать, надо себя провести в порядок. А я не колюсь, я уже не колюсь. Потому что ты пришел в церковь, помазание разбило иго, да? Но ты еще не в кондиции. Тебе надо еще, может быть, утвердился, но тебе надо реабилитироваться в своей душе, в своих манерах, в своих поступках и так далее. А он говорит, я пришел покаялся и перестал пить. Но проблема не в том, что ты не пьешь. А проблема в том, чтобы ты вошел в общество здоровым. И когда потом он не закончит, он не идет в реп-центр, не восстанавливается, не реабилитируется в чувствах, в мыслях. Потому что годы же были, когда он пил и кололся, который, свою жизнь это самое оставляет, последствия свои. Поэтому реабилитация нужна, чтобы он восстановился, реабилитирован был. А он думает, что он в порядке. Потом идет, берет какую-то такую же дурачку девушку с собой, да? Женится на нее, а потом она плачет всю жизнь. Ему на шее. И всем нам на шее потом. Потом иду на консультацию всю жизнь. Помолитесь, пастор, помолитесь, поговорите. Что он же верующий. Какой он верующий? Какой он верующий? По это самое надо это самое дать. Как это называется? Сестра потеряла дар речи. Это уже не поможет. Потому что надо было делать то, что нужно делать вовремя. Поэтому вы, лидеры, как лидеры, очень важно нам не уступать стандарты праведности, не уступать стандарты святости. Это, конечно, иногда некоторые люди приходят, тебя убеждают. Пастор, сделай это, давай, мы потом, мы понимаем, То есть они ищут давят над лидеров, чтобы лидеры, лицеприятие делали, чтобы люди, в этом обществе мы любим делать вещи по блату. И люди говорят, пастор, ты же понимаешь, это самое, дай рекомендацию. Некоторые из вас вот так попали в эту библейскую школу. Вы не прошли во всех статьях, но вы говорите, пастор, дай мне такую рекомендацию, я не буду, я сделаю. Хорошо.
малодушие свое и дает вам. А потом все равно это проблема же не решается. А потом все равно ты подводишь людей, и ты позоришь не только себе, но того, кто тебе позволил это делать. Поэтому лидеры должны научиться не малодушествовать. Потому что когда лидер жесткий, принципиальный, и говорит, что надо делать все по правилу, люди начинают говорить, нет, у него нет любви. У него нет любви. Вот он жесткий лидер, но он слишком такой, у него нет любви. Не потому что любви нет, а потому что наоборот, он праведный лидер. И это как раз, да, если все будут слушаться, как он это говорит, это спасет от завтрашнего проблемы и неприятностей. Что толку сегодня погладить все, покрыть, замять это дело, так, чтобы завтра все это потом наружу вылезло. Спокойной ночи.